Здравствуйте, это Якутия-24. Вы смотрите новости. В студии Влад Давыдов. Смотрите в выпуске. Сильные идеи для нового времени. Главы российских регионов приняли участие в работе форума в Москве, что представил Айсен Николаев. Спортзалы, манежи, базы, ледовые арены, учреждения доп. Образования возобновляют работу в Якутии с 14 ноября. Аномалия. Синоптики отмечают невиданное потепление погоды в Якутии. С чем это связано? Главы российских регионов приняли участие в работе форума под названием «Сильные идеи для нового времени» в Москве. По количеству инициатив республика заняла второе место на Дальнем Востоке. Глава Якутии Айсен Николаев представил ряд идей из нашего региона, среди них «Скиллометр» – это платформа профориентации на основе цифрового портфолио. Идея вошла в топ-300 лучших практик. Все 300 авторов идей получат возможность представить их на питч-сессиях с ноября этого года по февраль 2021. Будет организована серия презентаций с привлечением чиновников, представителей институтов развития, банков и компаний, а также профильных экспертов. Таким образом, авторы этих идей будут отмечены на самом высоком уровне в масштабе страны и смогут получить поддержку. Отрадно, что некоторые наши идеи попали в топ-1000, проект «Скиллометр» попал в топ-300. И, конечно же, самая главная задача этих идей – сделать жизнь людей лучше. И сегодня на пленарной сессии с видеоучастием президента страны были как раз представлены некоторые проекты в самых разных сферах, начиная от проекта национальной технологической инициативы, заканчивая проектами по развитию социального предпринимательства, которые, безусловно, очень важны. И, конечно же, мы в республике будем и эти проекты, и другие проекты, которые наши жители выдвигают, широко использовать. Еще раз говорю, потому что главная задача всех этих идей, их воплощение в жизнь, сделать жизнь наших людей в республике, в России лучше и краше. Мы действительно впервые вместе с Росконгрессом провели такой масштабный проект, платформу, которая позволила предложить всем гражданам нашей страны поучаствовать в повестке развития на следующие десятилетия. И мы, конечно, не ожидали, я говорю, такого огромного количества, 15 тысяч проектов и инициатив по разным направлениям социально-экономической жизни нашей страны. Мы работаем сегодня со всеми проектами. У нас есть первая 1000. Есть топ-300, который сформирован вместе с экспертами, вместе с людьми, которые голосовали за эти проекты. Есть наша собственная, там сотня проектов, которые отобрало Агентство стратегических инициатив для уже работы как с лидерскими проектами. Мы, безусловно, все проекты, которые показывали президенту, уже берем на сопровождение внутри оси. Учреждения дополнительного образования возобновляют работу в Якутии с 14 ноября. Соответствующий указ подписал глава Якутии Айсен Николаев. Таким образом, с соблюдением мер профилактики инфекционных болезней разрешена работа спортивных залов, легкоатлетических манежей, лыжных баз, ледовых дворцов, хоккейных кортов для тренировочных занятий по программам дополнительного образования и спортивной подготовки. То же самое касается и центров тестирования Всероссийского физкультурно-оздоровительного комплекса «Готов к труду и обороне» для сдачи нормативов. К другим новостям. Мирнинская центральная районная больница получила еще 2 автомобиля скорой помощи. В этом году автопарк учреждения пополнился 3 новыми машинами. Это реанимобиль класса С и 2 машины скорой помощи класса Б. В данных моделях автомобиля значительно снижен шум и вибрация в салоне. Также установлены аппараты ИВЛ. На сегодняшний день количество обращений выросло в 2 раза. В сутки в среднем выполняется по 40 вызовов. Новые автомобили обслуживают не только жителей Мирного, а также пациентов со всего района в целом. После получения новых машин предыдущие автомобили были переданы в поселки Светлый и Чернышевский. Так как поступили новые автомобили, у нас увеличилась мощность автопарка и, следовательно, снизилось время доезда до пациента. Около 1/3 обращений в сутки – это подозрение на вирусную пневмонию и на подтвержденную коронавирусную инфекцию. Установлен аппарат искусственной вентиляции легких, а места в автомобиле достаточно для того, чтобы оказывать помощь сразу 2 людям.
В Нерингре возникла проблема с вывозом мусора. С чем это связано и когда вопрос решится? Репортаж Ирины Кичигиной. Жители Нерингри обращаются в управляющие компании с претензией, что контейнеры и прилегающая к ним территория завалены грудами мусора. Приходится объяснять, что функцию по вывозу мусора осуществляет другая организация, а именно муниципальное унитарное предприятие «Переработчик». Для того, чтобы дворы и мусоропроводные камеры были чистыми, необходимо очищать контейнеры не реже 3-4 раз в неделю. На сегодняшний день, согласно графику, погрузка мусора должна осуществляться 2 раза в неделю. Этот график, который МУП-переработчик сделал для управляющей компании 2 раза в неделю вывоз мусора, он часто срывается, потому что машины ломаются. Когда эта проблема у нас из города исчезнет или решится, мы не знаем. В 2019 году региональным оператором по южной зоне выбран МУП-переработчик. Свою деятельность предприятие осуществляет на территории Нерингринского и Алданского районов. По результатам конкурса этим предприятиям привлечены подрядные организации для транспортировки мусора. На текущий момент предприятие испытывает сложности с оказанием коммунальных услуг населению по ряду причин. Это задолженность населения перед переработчиком в размере 32 миллионов рублей и высокий износ собственного транспорта и автопарка подрядных организаций. К декабрю, к 22 декабря мы ожидаем поступления 4 новых единиц техники. То есть автопарк будет увеличен и, соответственно, мы будем иметь возможность улучшить качество оказываемых услуг. На сегодняшний день для того, чтобы снять напряженность по вывозу мусора, нами организован двухсменный режим работы. И вывоз мусора переведен на поквартальный. То есть машина заходит в квартал и убирает весь объем отходов. Перед региональным оператором, помимо вывоза мусора, стоят и другие задачи. Это запуск сортировочного процесса отходов на полезные фракции, а также строительство мусоросортировочного комплекса. В этом направлении ведется активная работа. Но без своевременной оплаты услуг населением провести данные мероприятия будет труднее. Ирина Кичигина, Захар Головин, Вадим Барашков, Нерингри. Молодежь Ленска записывается в добровольцы и помогает местному населению, рассказывает Ксения Журавлева. Когда слово «самоизоляция» стало звучать со всех сторон, стало ясно – людям понадобится помощь в доставке еды, лекарств и средств первой необходимости. В Ленске практически сразу появился волонтерский корпус. Протянуть руку помощи в наше время по силам каждому. Главное – узнать в волонтерских штабах, кому эта помощь все-таки нужна. Вооружившись всем необходимым, надев маску, перчатки, от вас потребуется немногое. Всего лишь добраться до нужного адреса, постучать в дверь и отдать долгожданный пакет. С марта неравнодушные отработали более 600 заявок. Сейчас уже опытные волонтеры, а среди них и взрослые, и дети, помогают тем, кому не стоит лишний раз покидать пределы своей квартиры. Вообще у волонтеров мы вместе возраст от 18 лет и старше. Но мы замечаем тенденцию, когда родители берут на себя ответственность и со своими детьми на базах школ, на базах своих классов берут и помогают пожилым людям. Стать добровольцем нетрудно. Достаточно позвонить в волонтерский корпус и пройти обучение. Но можно сделать иначе, как Ольга Семенова. Молодая многодетная мама в считанные часы собрала компанию школьников, готовых помочь ленскому ветерану тыла Владимиру Казакову. Просто на самом деле в WhatsApp увидели объявление, что необходима помощь дедушке старенькому, пожилому, ветерану. Нужно сложить дрова. У него печное отопление. Недолго думая, бросили клич, так сказать, в школьную группу класса детей. Откликнулись мальчики, собрались на следующий же день и поехали помогать. Сам ветеран от встречи с журналистами отказался. Оказался скромный, но признал, увидев ребят на пороге своего дома, удивился. Не ожидал, что помощь придет так быстро. Я люблю обычно моей бабушке, например, помогать. Ну и с пенсионерам помогать. Мне нравится. Просто время нашлось даже. Ты часто помогаешь? Да. Я бабушке и дяде помогаю. И дедушке. И это не последняя акция от школьников. Ребята и дальше хотят помогать пожилым ленчанам. Позже они напишут новогодние письма ветеранам. Ведь лучший подарок для любого – внимание. Ксения Журавлева, Дарья Боескорова, Олег Соснин, телеканал «Алмазный край».
Синоптики отмечают аномальное потепление погоды. По республике в ряде районов температура воздуха поднялась почти до плюсовых значений. С чем это связано и действительно ли можно это считать природной аномалией? Репортаж нашего корреспондента Дмитрия Тымырова. 13 ноября. В Алекминске тепло. Все тает. Вчера было 0, а сегодня -1. Эта неделя выдалась неожиданно для ноября теплой по всей республике, но в некоторых районах цифры на термометрах действительно удивили. Например, в Алекминском. В отдельных населенных пунктах температура воздуха там поднялась аж до +2 градусов. Начал таять снег, появились сосульки. В Вилюйской группе улусов местами даже выпал мокрый снег. Сегодня у нас 5 градусов. Ночью вот с крыши капельки капали. Жители районов и не припоминают такой погоды в это время года. Ноябрь в Якутии традиционно приносит первые морозы. Однозначно аномалия, уверены якутяне. Сегодня в Сунтаре очень теплая погода, -3 градуса. Вчера вообще было +1. Даже вот сосульки висят у нас. В ноябре месяце это вообще аномальное явление, можно сказать. Но у специалистов регионального гидромедцентра на этот счет мнение другое. По их словам, это обычная картина для данных районов. Переживать нужно, скорее всего, за последствия такого потепления. Такая погода для западных и юго-западных районов республики не редкость. И называть это какой-то серьезной аномалией не стоит. Такие погодные явления могут быть чреваты для выпаса лошадей и других животных, которым приходится добывать подснежный корм, так как может образоваться ледяная корка и плотный наст. Также синоптики прогнозируют в эти выходные в западных и южных районах Якутии сильный ветер и снегопад. Сегодня нами была выпущена консультация о неблагоприятном явлении погоды, что в ближайшие сутки 14 ноября в Ленском, Алекминском, Днем Валданском, Нерюнгринском районах ожидается снег, местами сильный, с усилением северо-западного ветра до 15-17 метров в секунду. Ожидается метель. В связи с этим госавтоинспекция предупреждает о возникающей из-за перепадов температуры опасности на дорогах и просят якутян воздержаться от дальних поездок. Образование гололеда и снежных накатов могут спровоцировать заносы транспортных средств на дорогах, а выпадение осадков ограничивает видимость. Водителям необходимо быть максимально внимательными, не превышать скорость, соблюдать дистанцию и не совершать резких маневров. Пассажирам и водителям следует пристегиваться ремнями безопасности. Детей до 7 лет размещать в специальных детских удерживающих устройствах. По возможности стоит воздержаться от дальних поездок. Уже на следующей неделе температура воздуха опустится до средних значений и продержится так до конца месяца. А вот во второй декаде декабря, по словам синоптиков, в республику наконец придут настоящие якутские морозы. Дмитрий Тымыров, Якутск. В Якутске организована традиционная ярмарка выходного дня ИДГ-2020. Проводится она на территории Министерства сельского хозяйства по Курашова, 28. Продается натуральная и свежая продукция от местных сельхозперерабатывающих предприятий, фермерских и частных хозяйств со всей республики. На ярмарке представлено, к примеру, чурапчинское мясо, свежие кобяйские караси. Также местные кооперативы и фермеры представляют свою продукцию, рыбу осеннего улова, масло, овощи, молоко, мед и многое другое. В основном участники у нас являются КФХшники с улусов. Большая часть представляет заречные улусы. Хотя сейчас у нас дорога закрыта, допустим, у нас СХПК Амга, СХПК Чурапча, они, при том, что даже сейчас нету возможности прямого сообщения, через Хивусы доставляют мясо, также на ледоколе. По примерным подсчетам еженедельно продается 4-5 тонн мяса. А рыбы, если не ошибаюсь, было продано 30 тонн за выходные. Ну, так вот, кто что привозит. Караси привозят. Наше население, оно как бы любит местную продукцию. И поэтому есть большой спрос, и мы пытаемся удовлетворить данный спрос.
Таковы новости к этому часу. Будьте в курсе с телеканалом Якутия-24. Носите маски, берегите здоровье.